Прям вот посмотри, вот, блин, какая красота, посмотри, вот Молдова, какая вот там на Диаур, да, вот прям то самое. Ну согласись, вот оно. Ну, я согласен, Игорь. Да, конечно, звучит красиво, но мы все-таки в Андорре. Есть человек разумный, есть человек неразумный. Это все-таки выбор в пользу мультикультуры. То есть это город, где пересекаются настолько разные люди с таких разных уголков планеты, с такими разными интересами. Ну что, раз вы сегодня приехали ко мне и мы не собираемся скучать, давайте сегодня выгуляем мою самую любимую игрушку. Пора молдаванам показать, чего мы реально стоим. И я в это верю безумно. Молдова – это страна с богатым культурным и этническим разнообразием. Исторически она находилась на перекрестке влияний Восточной Европы, Балкан и Центральной Азии, что повлияло на генетический состав ее населения. Наша ДНК хранит память о том, как наши предки шли через века, как боролись, как создавали и сохраняли свою уникальную культуру. С каждым поколением, с каждым новым человеком рождался не только новый организм, но и продолжение древней истории. В наших жилах течет кровь тех, кто когда-то придумал первые узоры на тканях, кто научился читать звезды и расшифровывать их загадочные послания. И эти узоры, эти звезды передавались не только в словах и песнях, но и в самом теле. Наша ДНК как древняя рукопись, записанная на языке молекул, где каждый ген — это слово, а каждое изменение — новая глава. В программе «Код нации» наши герои расскажут свои семейные истории. Каждый пройдет тест ДНК и узнает, какой путь прошли их предки. Добро пожаловать в солнечную Барселону. Сегодня наш проект «Код нации» приводит нас в один из самых ярких и динамичных городов Европы, чтобы встретиться с человеком, чья история вдохновляет. Его зовут Игорь Ганя, успешный предприниматель из Молдовы, который уже много лет живет здесь, в окружении средиземноморской культуры и вместе со своей семьей строит будущее. Игорь – пример человека, который воплотил мечту об успехе за границей, но при этом сохранил связь с родной землей. Хотя он называет себя гражданином мира, сегодня он согласился открыть для нас страницу своей жизни и рассказать, что для него значат корни, культура и наследие. Возможно, этот разговор станет для него не только возможностью поделиться своими успехами, но и шансом лучше понять, откуда он родом и как это влияет на его личный и профессиональный путь. Что, раз вы сегодня приехали ко мне и мы не собираемся скучать, давайте сегодня выгуляем мою самую любимую игрушку. Это она. Нормально, без вариантов. В Барселоне сильно не погоняешь, камеры везде, поэтому едем в более уединенное местечко. Можно было чуточку нажать. Чуть-чуть.
но вот это преимущество, которое дает, вот это вот разгон до 300 буквально, блин, в считанные секунды. 300, блин, в считанные секунды. Помнишь, как мы были маленькие и смотрели на фантики жвачек? И там была машина, конечно, там, блин, 250 разгоняет. Здесь вот тут 300 уже, все. 360 она может проехать, 360 может ехать. И вот так, когда у меня какие-то длинные поездки на этой машине, там по 5-6 часов, когда я выезжаю там во Францию или куда-то, большое удовольствие реально в ней просто поехать и просто о чем-то подумать. Прямо, посмотри, вот какая красота, посмотри. Молдова, какая вот там на Диаур, да, вот прям то самое. Ну согласись, вот оно. Ну, я согласен, Игорь. Да, конечно, звучит красиво, но мы все-таки в Андорре. Ребят, мы приехали в Андорру. И сейчас покажем, как молдаване, блин, устроились в Андорре и доказывают этой стране, что мы одни из лучших. Построили здесь первый промышленный завод. Знаете, когда я снимал фильм про то, как 30 дней можно есть только мед, и сам лично был главным героем этого фильма, одна из стран, где мы снимали, была Киргизия. И в Киргизии нам удалось сделать интервью с муфтием Киргизии. Это как митрополит в Молдове. Это очень важная религиозная персона для целой нации. Мы снимали в мечети. Я должен был задать ему вопросы, но я не знал, что задать человеку, который, ну, такого высокого ранга. У меня был только один вопрос. Я спросил у него, почему в Коране так много написано о меде? Почему в Библии есть слова о меде? Почему мы уже столько сотен лет знаем, что мед суперполезный продукт, но мы все-таки потребляем много сахара? И он ответил, в Коране есть на это ответ. Ведь в Коране написано, что есть человек разумный, есть человек неразумный. Все. Эта фабрика в Андорре, ребят, это продукция для разумных людей. Мы, два молдаванина, просто на свой страх и риск запустили первую промышленную фабрику в Андорре. Мы первые официальные экспортеры в Андорре. Теперь получили официальные документы под номером 1. Да, мы здесь производим мед, производим в огромных количествах, экспортируем больше, чем в 20 стран мира. В стране, которая никогда не планировала быть промышленным производителем. И у нас неплохо получается. В Андорре в каждом магазине продается наш мед. Во многих странах мира его очень сильно любят, ценят. Мы гордимся своим продуктом, мы гордимся, что ребята из Молдовы могут делать то, чего мало кто в мире может сделать. Давайте гордиться этим вместе. Роспись нужна? Наверное, нет, да? Думаю, просто, чтобы попасть, я сделал. Дедушки были. Дедушки, бабушки, предки. Для проведения ДНК-теста мы собираем генетический материал. В нашем случае это простой и безболезненный мазок из полости рта. Затем образцы тщательно упаковываются, маркируются и отправляются в специализированную лабораторию. А уже в финале серии героев ждет главное. Они узнают не только, откуда родом их предки, но и где сегодня живут их родственники, о существовании которых они даже не подозревали. Я точно знаю, что у меня прадедушка в Первую мировую попал в Молдову из Болгарии. Я думаю, что во мне есть, близко к цыганским корням, потому что у меня был очень колоритный дедушка. И я думаю, что там прямо такая ядерная кровь у нас. Скорее всего, я думаю, соседские крови обязательно должны быть. То есть молдавские, Украина, русские крови. Я думаю, как и все молдаване в нашей стране, где столько лет
менялись цивилизации, где мы всегда были транзитом для огромного количества стран, империй. Я думаю, что это сыграло важную роль во всем этом. Поэтому я думаю, как минимум будет 8, может быть, даже 10 типов крови. Игорь, ты гражданин мира. В мире столько интересных мест. А ты выбрал Барселону не только для себя, но и для своей семьи. Как так получилось? Почему Барселона? Скорее всего, наверное, даже больше для семьи. Все-таки действительно я такая лягушка-путешественница. За месяц посещаю от 5 стран и выше каждый месяц. Бывает раз рекорд, по-моему, около 12 стран за месяц. Поэтому, да, понятно, что Барселона осознанный выбор. И это все-таки выбор в пользу мультикультуры. То есть это город, где пересекаются настолько разные люди с таких разных уголков планеты, с такими разными интересами, разными ценностями. И они каждый от себя что-то заставляет. Через кухню, через культуру, через что угодно, через развлечения, через какие-то глубокие погружения ментальные, через литературу. Сколько людей здесь творили. И я понимаю почему, потому что здесь действительно ты чувствуешь полную свободу духа. Ну, вот это тоже актуальная тема. Сейчас это европейские ценности. Кто-то их одобряет, кто-то сомневается в этих ценностях, кто-то может сказать, что Европа и в том числе Испания очень толерантна. И для молодежи это не так уж и хорошо. Какие у тебя ожидания от этих европейских ценностей и вообще от ценностей испанских? Потому что, да, это одна из самых толерантных, и здесь все можно. Это факт. Смотри, всегда ценности соприкасаются с ценностями, во-первых, семьи, дома, и всегда соприкасаются с тем, что человек осознанно воспринимает. То есть, да, ты можешь видеть в Барселоне одну марихуану или гомосексуализм, а можешь видеть величайшую культуру, театры, музеи, можешь видеть красивейшие спортивные мероприятия. Что ты видишь, через что ты пропускаешь себя, то ты видишь в Барселоне. Для меня Барселона – это идеальный город, красивейший город. Таких городов в мире единицы. Реально, вот, может быть, 5 городов в мире, которые сравнил с Барселоной. Ну, по климату, по логистике, по всему, конечно же, этот город выбираю я. Поэтому, что ты видишь? Можно ставить пожертвования? Блин. Нет, обед. Монетки все в Не принимает, нет. Ну, короче, если 50 центов кидаешь, зажигается свечка. да. А это работает, это работает. Ну ладно, короче, можно просто. Короче, мы от нас оставили. Можно посидеть здесь. Я всегда люблю здесь посидеть. Самим собой поговорить. Здесь, когда орган работает, очень прикольно. Здесь реально очень классный орган. Сейчас в церкви классно посидеть. Садишься просто со своими мыслями здесь. Я заметил, Игорь, что ты сделал маленькое пожертвование. А насколько для тебя принципиально вот жертвовать своими ресурсами на всякие проекты, не обязательно, я не имею в виду только церковь. Вот насколько ты вовлечен в благотворительность, скажем так. Ты себе это позволяешь? Ну, в церковь я всегда оставляю деньги, причем чем церковь, скажем, слабее, тем нужно больше ей помогать. Слушай, церковь — это всегда наша основа, это наша душа. Ты можешь быть верующим, может быть неверующим, но все равно это большая основа нашей культуры, поэтому причем любая церковь, особенно католическая церковь, но Бог един по мне, я могу зайти в мечеть и в любую церковь и просто побыть там с самим собой. То есть ты приходишь, ты наедине с Господом, мы его называем Бог, кто-то называет его Аллах, кто-то Всевышний, разницы нету. Это величайшая энергетика мира, которая вокруг нас всех. И поверь мне, эта энергетика очень четко чувствует человека. Если ты человечный, то тебе дает. Если ты тварь, если ты
негатив в этой вселенной, то, конечно же, она будет тебя забирать. Аврора, завтрак идем проверим? Кушать хочется очень сильно. Что у нас там с А я завтраком? уже ела. Ты а я уже- уже ела. О, пойдешь с папой бегать? Я хочу с папой бегать. Какой фильм? Про ДНК молдаван. Показывает, кто наши предки. Показывает, какие крови намешаны. Вот крови намешанные во мне, значит, они намешаны и в тебе. Мы же не знаем, кто наши прадедушки. О, да, вот это бабка на камеру, а камеру не забываю. Ты думаешь? Пап, какие у тебя предположения? Какая кровь есть? Какая? Я не знаю. Цыганская точно есть, Да? но болгарская есть. Да. Молдавская, русская по-любому есть. Пойдем в Гордею и уже оповестим его, что пора на выход. Гордей Игоревич. Гордей всегда в своей любимой позиции играет на планшете. Что, показывай жабу. У нас здесь огромная жаба, которую мы все безумно любим. Она с нами ждет уже несколько лет, по-моему. Да, сколько ей уже лет, Катюша? 2 года уже, да. Вот. Некоторые, наверное, удивляются, что мы так относимся трепетно и так и сильно любим. Но это реально наша домашняя жаба. Вот. Она живет в небольшом террариуме. Вот. Она живет в небольшом террариуме дома, поэтому иногда она идет гулять на улицу в травку. Можно домик все равно там будет. Я давно не смотрела на домик «Красные пятнышки», который мы сделали. Так, что, идешь показывать секретный лес? Да. Класс. Здесь не было столько зелени. Ну, отлично, все, тогда клади ее. Пятнышко, ты тут уже жить. Ты будешь дикая лягушка. Тихая лягушка. Да. Жертву. Вот это жертва. Оба! Смотри, как это смешно запрыгивает, видел? Такая лапа перекинула, такая... Она такая толстушка такая, симпатичная толстушка. Главное, живая. Она потихонечку залазит под листья. Смотри, ее уже не видно. Вот реально, если кто-то не знает, что там лягушка, ее же не видно. Смотри, как она закамуфлировалась. Мощный камуфляж, да? Дети все проходят очень. Да, ей в траве очень хорошо. Конечно же, интересно узнать о себе больше. Узнать, что действительно течет в наших жилах, что действительно течет в наших венах, что делает нас такими, какие мы есть. Какие этнические корни вы знаете о своей семье? Так, я точно знаю, что у меня прадедушка в Первую мировую попал в Молдову из Болгарии. Я думаю, что во мне есть, близко к цыганским корням, потому что у меня был очень колоритный дедушка. И я думаю, что там прямо такая ядерная кровь у нас. Скорее всего, думаю, соседские крови обязательно должны быть. То есть это молдавские, Украина, русские крови. Я думаю, как и все молдаване в нашей стране, где столько лет менялись цивилизации, и мы всегда были транзитом для огромного количества стран, империй. Я думаю, что это сыграло важную роль во всем этом. Поэтому я думаю, как минимум будет 8, может быть, даже 10 типов крови.
наши гены, которые в нас собирались веками, мешались, создавали нас такими, какими мы есть, это важно. Но мы эти гены будем передавать дальше. А чтобы передавать их дальше, нужно быть здоровыми, сильными и крепкими. Поэтому купание в ледяной воде очень важно. Вчера Аврора предположила и пожелала, чтобы папа полетел в космос. Потому что Аврора настолько верит в папу и в его возможности, что ей кажется, что если он один день захочет стать космонавтом, ему и это покорится. И космос, и небо. Какой, Авророчка, папа? Какими качествами обладает? Какой он у тебя? Хороший. Строгий ли папа или добрый? Чуть-чуть строгий. Чуть-чуть строгий. Однажды я кричала, потом папа на меня напугал. Папа за воспитание и чтобы доброта присутствовала, но и режим, распорядок, обучение. Большое внимание Игорь уделяет образованию детей и всестороннему развитию. Поэтому дети Гордей в картинге, в китайском, в художественном плане. И Аврора идет по стопам папы. Ежедневные занятия и любимый балет. Игорь, наши приключения в Андорре подошли к концу. Спасибо тебе за все. Да, вам спасибо, За- было классно. Хорошо У нас поснимали. есть маленький подарок для тебя. Что это? Так, Береги эту звездочку, качай бицепс О, и вспоминай... эта звездочка будет в моем сердце. Спасибо большое. Ну, мы эти скоро моменты. увидимся. Да, спасибо тебе. Мы тебе желаем удачи и здоровья. Тебе и твоей Ребят, семье, вам хороших и твоей съемок. команде. Вы красавчики. Супер. Удачи. Увидимся в Провели классные Кишиневе. 3 дня. И еще думаю, что проведем пару дней в Молдове. Шикарных. Все, товарищ оператор, да, опять. Было шикарно. Все, Vamos, ребят, давайте. amigos, vamos! ДНК-тест – это не просто история о происхождении. Он помогает узнать, кто были ваши предки, и открыть неожиданные родственные связи по всему миру. Где живут родственники нашего героя? Ответ уже совсем скоро. Здравствуйте, Игорь. Привет, привет. Как меня слышишь? Все хорошо? Все. Топчик. Расскажи, какая погода в Андорре?
Все хорошо, 1 май, вот, все, последний месяц весны. Тепло, жара, мне кажется, здесь даже теплее, чем в Барселоне. Вот мы только оттуда приехали. Сразу в рабочий процесс, вы меня застали прямо вот за рабочим местом. Вот. А в предвкушении, что же вы мне так что расскажете? Да, я надеюсь, Игорь, результаты твоего теста согреет твою душу. Смотри, что у меня есть. Давай. Вот. Игорь, я должен признаться, что у тебя одна из самых ровных и чистеньких линий этнической принадлежности. А это означает, что ты, Игорь Ганя, на 68,5% балканец. Балканец. Да. Да. Вот откуда этот темперамент. Это наше. А меня еще удивил тот факт, что ты на 28% прибалт, оказывается. О, ничего Да. себе. А что меня совсем не удивило, потому что мне стало ясно, откуда у тебя этот талант к бизнесу. Игорь, ты на 3,3% уроженец Ближнего Востока. Вот откуда твои корни Почти, расширились да. и дошли до Европы. Это Саудовская Аравия, часть Египта, Ирак, Сирия и Израиль. Твои корни идут оттуда. Но самое интересное, Игорь, это то, что мы нашли твоих родственников дальних. Это Раду, проживает в Румынии. Он твой троюродный брат. И у вас общая ДНК аж 4,4%. Мы нашли четвероюродную сестру Олеся. Мы нашли четвероюродного брата Адриан, проживает в Швейцарии. И мы нашли еще одного твоего четвероюродного брата Александр, проживает в Германии, но он с нами связался. И он хочет связаться с тобой. Ничего себе. Он даже написал нам сообщение на болгарском. Я даже попробую сейчас его прочитать, так как я не владею болгарским языком. 60% пойму это сейчас в легкую. Давай, проверим, ну сколько там 60%. Он написал так. Здравей, братовчиди, щеси рад вам, да науча повече за теб. Мы перевели это сообщение, он говорит: эй, кузен, братишка, давай свяжемся, давай встретимся, давай как-нибудь свяжись со мной, ты же мой двоюродный, четвероюродный брат, прикинь, и он, оказывается, болгар. Вот как-то так, Игорь. Хочу спросить, насколько тебя удивили эти 28% Прибалта и почти 4% уроженца Ближнего Востока? Ну вот по Ближнему Востоку я думал даже больше. Все-таки люблю я предпринимательство и так далее. Но я думаю, как раз-таки это все-таки не отнятие у нас балканцев. Балтийцев, я уже. Балтийцев. Но все-таки балтийцы тоже, как ни крути, через них сколько северные пути проходит. Ребята тоже умеют зарабатывать. А так, но все-таки яркость крови, как ни крути, это Балканы. Я на самом деле горжусь этой кровью. И мне было бы даже обидно, если бы ее было бы меньше половины, потому что это мы, это то, что нас делает нами сильными, крепкими, беспринципными. Все-таки наша нация, Молдова, Балканы, все. Ребята идут до конца, которые никогда не дают заднюю, как говорится. И я надеюсь, что вот благодаря нашей передаче еще больше людей будет гордиться тем, что течет в наших жилах, что течет в наших венах. Я в восторге от того, что вы сделали. Поэтому все, еще с большей гордостью, верой в нас буду нести это знамя
молдавского народа, ну и всем рассказывать, какие мы классные. Все мы в Молдове одинаковые. Вот мы все, вот когда мы начинаем говорить, а ты то это вообще не красит нас, но я думаю, что вот такой проект покажет, что да, одна нация, да, один народ. Ребят, привет! У нас сегодня маскарад. У нас сегодня финальное мероприятие наших сообществ. Сегодня все нереально красивые, нас больше 150 человек. Мы отмечаем результативнейший год. Мы празднуем все наши победы, рост каждого из наших участников. И сегодня вы увидите, как самые предприимчивые ребята Молдовы вместе празднуют, вместе наслаждаются обществом, обсуждают сумасшедшие идеи, мысли. И все это мы, все это Молдова, все это классно. Я не знаю, какой здесь у каждого ДНК, но то, что у каждого есть ДНК предпринимателя. Так что следуйте здесь за мной, здесь будет очень весело.